госпожи его распяты в пасти, у госпожи спит истоки власти. Ее меха в шкафах тревожит хаос, и юный хам с ней может улыбаясь. Ее плетей повешенных в тумане еще сильней, послушный шелест манит, но ни порог, ни тайная опасность, ни злобный бог терзают ум несчастный. Ни след страстей прошедшего безумства, ни новых дней взрослеющее чувство, ни сил закат и ни привычка кроли его искать толкают этой боли. Скорее страх, что ясность наступила, что пыль и прах, что будет или было, что он застыл в бесчувствии кошмаре, он зла мотыль, отправленный в гербарий. Он одолеть судьбу уже не сможет, и только плеть слегка его встревожит. Ни пустота, ни глупость, ни порочность, скорит щита матери непрочной, ее нутра дурная параллельность, его добра и зла его отдельность. Космата зла мучительная самость, ему мала учитанная данность, и мир тюрьма, он лишь гамлет тени, сойти с ума не хватит вдохновенья. А госпожа лениво и надменно, ее ножа он ждал самозабвенно. Ее плетей волнительных ударов, ее ночей пленительных кошмаров, ее любви предательской и хищной, когда в крови униженный нищий, он не умрет, а только заскучает. Он наперед давно об этом знает.